Ди, с вами Н.А.Ди. И сегодня я сниму видео о стихах. Я буду читать выразительный стих Н.А.Заболоцкого «Я воспитан природой суровой». И со мной будет присутствовать мой новенький дружок, Лягушка. Ну, вот его портрет, вот картинка ромашек. Давайте продолжим. В общем-то, это книга 6 класса русского сектора в Азербайджане. И я хотела бы прочитать для вас стих, как говорила ранее. В общем-то, давайте начнем. Я воспитан природой суровой, недовольно заметить у ног. А дуванчика шарик пуховый, подорожника твердый клинок. Чем обычное простое растение, тем живее волнует меня первых листьев его появления на рассвете весеннего дня. Государство ромашек у края, где ручей, задыхаясь, поет, пролежал бы всю ночь до утра, запрокинув лицо в небосвод. Жизнь потоком светящейся пыли все текла сквозь листы, и туманные звезды светили, заливая лучами кусты. Не внимая весеннему шуму, посреди очарованных трав, все лежал бы и, думая думу, беспредельных полей иду. Читала. Если понравилось видео, ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал внизу. Ну, с вами была Н.А.Ди. До скорых видео.